В общем, когда я насрал ему в тапку, а черпаки, они, понимаешь, суки, поспали. Так бы они должны говно заметить моего, ну, и мог помыть тапки, все. А я посрал и сразу лег спать, ну, так, тихо. А они, значит, суки, раздели меня, ну, когда поняли, и у меня еще на жопе куски говна-то остались. Вот. Ну и воняло также это говно из тапки и из жопы моей. Ну, хотели так это меня тоже пидором уже сделать, они все, ребята. Ну я как орать стал, блядь, глаза закатил. Ну, завизжал так, знаешь. Не знаю даже, что нашло на меня. Визжал так, блядь, выл. Они говорят, хуй с ним, понимаешь, просто, ну... Говно мне размазали, блядь, ну и заставили сожрать немножко, блядь. Ну, потом в другую часть перевели, блядь. Но это когда я еще на срочной был. Ну и как говно? Вкусно? Говно, ну так, знаешь, как земля. Да я не думаю. Да, ну, свиньи же жрут говно свое, ну а че, они же... Ихнее сердце даже человеку пересаживают. Что, тебе говно понравилось? Да ну... Ну, понимаешь, они же пизды дали. Тут такое было настроение у меня. Не, ну я так понял, что ты рассказываешь, я так понял, что тебе понравилось говно.